крыло сложено. Эти нового вида крылья, они идут жесткими дюрами. Ага. Они должны гармошечку. Ага, я разумею, да, этого да. Этого это концертина. Ага. В таком виде оно не убивается, не, не мнется и при, при любом раскладе оно будет. Так. Вот. Группы здесь фиксируешь. Вот так, да? Открываешь сюда, вот карманчик. Теперь я одну в другую вложил. Группы вообще, они, чтобы не путались, вот ты их вот вместе держишь до того момента, пока не подключишь подвеску. Ага. Не подцепишь. Вот, себя растянул. И стропы, даже если где-то переплетаются, если не трогай, я сейчас не И складываем ее сюда, наверное, и да? А ветер такие нормальный. Ветер нормальный. Кучки нормальные. Продуктивно. разниматься и вовремя смотреть. Вот такой он приятный, еще у меня никогда таким не было. Что? Подвеска. А, подвеска. Ты ей три раза стирал в стиралке. Ну, на самом деле, это когда по горке чуть... Ну, так, у меня хорошо рюкзак тоже. Перчатки запомни, перчатки хоть какие-то тоже. Да, надо их, да. Ну, и прочные. Можно такие, что типа пальцы, чтобы не было, да? Чи не? Так, вот, да, cool. надо... так, теперь раскладываем крыло. Значит, оно сложено. Грубо говоря, это один край. Ага. Uh -huh. И ты смотришь, если кармашки идут сюда, это получается вверх крыла. Ага. Uh -huh. Он должен быть на, на, на низу. На низу. No, его раскладываешь. Ага. Uh -huh. Нервіорами, типу, вверх. Ого. Вогошу його тут не шлях. Хорошо Ох, ні хрена собі, вона велике Ні, не штирево Я думаю, що він не буде малий, бо він маленький в мене. Малей? Нормально. Да, да вітер вообще, бляємо подвеску. Ливаємо вот у нас, как маечка. Угу Ну я вже її настрою все під себе, то есть я вже зрозумів, як, що, куди то, наверное, ну, перестроїти треба буде будет. Смотри, ноги не надо затягивать. Бо при, при приземлении, да? Чи да, потом да. назад, назад висуваться, когда уже взлетел, да? На, на сиденье типа. Ноги могут быть свободны. Главное, чтобы они тебе притягивали тебя в подвеску. Профессиональная подвеска, там идут быстрый Ага. Ще по поводу хотів спитати цих рядів, оці ряди, там, типа, кольорові щось, ну тут я бачу всі одного кольору. Я ще буду підсипляти. Я когда тебя одену, uh -huh. я на тебя ее позавезла. Да, он займает трохи часа, чтобы настроить. Нет. Ну скажем так, это пиццеба, да. Это подвеска. Ты один раз ее уже настроишь. Ну это совершенно чуть, -чуть влажное еще. Нет, uh -huh. Не, не, вона хлопалась. Просто вона в машине сидела неделю. Yeah. <laughs> да, да, я возил постоянно. Думаю, может завтра, может послезавтра, хай будет в машине. Ну сюда на корпус, в принципе, можно уезжать. Да тут покруче, чем там у меня. Высота десь такая самая, как туда. Ну там дерево просто. Дальше. Вот теперь самое интересное. Угу. Угу. Вот в этом крыле угу. красный ряд, вот это А-ряд. Этот а -ряд. ряд, за него ты дергаешь, когда поднимаешь. Поднимаю. Тут так само. Смотришь просто Это идет А-ряд. Угу. А ну а тут что, запутано, что то ничего? Это не запутано. Если ты крыло не трогал, не перекладывал. Не, не перекладывал. Теперь смотри, ты становишься спиной. Так. Вот у тебя идет, эти карабины тоже для, карабины очень неправильные. Есть, э... Ты будешь все равно брать подвесную систему, карабины ага. уже можешь взять. Так получается, что не задние те, да? Заднюю кромку. Половину крыла задней кромки воно затягивает постепенно, да? С ним. Сделай шаг на него, не воюй с ним uh -huh. Чтобы оно впало на землю, да? Чтобы yeah, оно впало на землю Чтобы оно было погашено uh -huh. Опять же, вот у нас идет красная строка. Uh -huh. Красная стропа uh -huh. Синяя и брейки, да Красная должна быть первой Значит, если у нас будет вот так карабин Значит, вот так должно быть э, Предлагаю тебе вообще От карабина не отцеплять. Больше. Так и изматывать, вот да? Uh -huh. И я тебе покажу, как складывать, чтобы другие карабины перед цехом. если ты видишь брейки на своих замочках так оно значит, если они слетят uh -huh. вот видишь идет карабинчик и тут идет замочек то я их потом у нас найду если они слетят они могут перепутаться потом uh -huh. ты будешь поднимать и будет завязка uh -huh. значит, ты себе определяешься через какую руку я всегда вот правая рука над головой вот я сделал разворот. Uh -huh. uh -huh. Если ты сел уже, и тебе надо просто спаковать крыло, подняться на горку. Значит, вот это самое главное. Снимай клюву вот ближе. на кривоні, так? Ага, ага. Щоб не волочити по землі, я паня. не волочити, щоб його не сорвало і тебе не сорвало ствол. Тому що сильний вітер буде. Ага. Ти його тут не І останній ряд. Ти вже витягуєш, часть держиш задній, ага. не коротше. Ага. Витягав, щоб воно менше було. А, і пішов. Ага. Ага, нервиоры поднимает, я понял. Потом я могу отцепить их, да? А, вицепляю. Ну все, я уже а. Вот я беру. Допустим, если я развернут. Вот я стою спиной к крылу, да? Угу. Брейки в руках. Ага. Ну Два все. Ряды. Вот здесь я беру руками. Это основное правило, которое... Все. И тогда я делаю шаг. Перед стартом готовишь крыло вот таким заборчиком. Да, ага. Бачок.